Недавно слышал такую историю про одного человека, который 40 лет работал за границей в Европе. Копил деньги, отправлял своей семье и хотел построить в своем поселке виллу огромную. Он 40 лет работал. 40 лет. Построил огромную виллу, рядом с ним маленькие дома, с огромной территорией. Через 40 лет, то есть он уже решил полностью вернуться на страну, на родину, садится в самолет, прилетает в самолете, у него случается сердечный приступ, и он умирает. Его привели домой, говорят, что его жена попросила имама, сказала: пожалуйста, разрешите, чтобы он хоть один день его тела переночевало в этом доме. Он 40 лет это строил. Он столько труда и сложностей видел на пути того, чтобы вот этот дом построить и в старости лет в нем прожить. И говорят, имам, пожалел, согласился, сказал: хорошо. Что тело получит от этого дома? Тело там души нет уже, наслаждения не будет. И лишь радости, эмоций, ничего не будет. Почему мы откладываем и поклонение Всевышнему, и радости этого мира? Ради чего? На потом? А потом это может случиться или нет? Не будет ли потом это поздно? Не откладывайте. То, что у вас сегодня, не откладывайте на завтра. Это самое огромное оружие шайтана. Что стоило человеку приходить, жить своей семьей, радоваться тем моментам, которые у него есть? Не виллу строит огромную 36 комнат, а 6 комнат строит. Тогда он сохранил себе минимум 20 лет своей жизни. Я недавно в своем планшете вот так хожу и смотрю, и там нашел фотографии детства моих детей, то есть которые маленькие, слишком маленькие были. У меня в душе такая грусть была, что я потерял столько времени, не проводя с ними. Я же не смогу вернуть вот эти впечатления, вот эти моменты, как они падали, как они радовались, как они играли. Альхамдулилля, да, в любом случае я старался, из-за того, что мало смог уделить внимания, это меня внутри прямо гнобит, причиняет такую боль. Поэтому не упускайте эти моменты. Все остальное, она вам не нужно будет, когда к вам придет болезнь или смерть.